Всем привет! Меня зовут Марина, и вы на канале Russian Language Club, канале о русском языке и все, что с ним связано. Как вы работаете? Где вы работаете? Сколько времени вы работаете? В этом видео мы будем говорить про слово «работать», про глагол «работать» с разными префиксами или приставками. Итак, основное значение слова «работать» – это трудиться, заниматься подобным видом деятельности. Работать в компании, работать в поле, неважно, вид деятельности может быть разным. Еще работать – это значит занимать какую-то должность. Кем ты работаешь? Я работаю преподавателем. Или можно ли мне уже говорить, что я работаю блогером? Дальше работать на какого-то человека, что значит обслуживать этого человека. Также мы можем работать чем, да, то есть управлять, работать руками, работать лопатой, работать различными инструментами. И еще мы можем говорить, что работать – это находиться в действии. Например, завод или фабрика работает, то есть функционирует, находится в действии. Могут работать внутренние органы, сердце работает, легкие работают. Или мы можем говорить, что работает система. И неважно, какая система. Первый префикс «по» – поработать, что значит работать немного. Я сегодня поработаю, а потом буду отдыхать. Префикс «под» – подрабатывать, подработать. Немного, дополнительно зарабатывать деньги. Я помню, что когда я была студенткой, я уже подрабатывала, работала учителем английского языка. Также у слов подрабатывать, подработать есть значение немного доделать. Например, подработать вопрос. И раз мы говорим немного, то давайте возьмем антоним. Префикс раз – разрабатывать, разработать. Разработать вопрос, исследовать, изучить вопрос. Но у слов разрабатывать, разработать есть еще значение – сделать пригодным. Нужно разработать этот участок земли под посевы. Еще разрабатывать проект, разрабатывать программу, что значит подготовить проект, подготовить программу. Мы забыли еще очень популярный префикс «за» – зарабатывать, заработать, приобрести что-либо после выполненной работы. Сколько ты зарабатываешь? Кстати, этот вопрос я не очень рекомендую задавать людям в России. Зарабатывать, заработать, еще начать работать. Наконец-то наша идея заработала. Мы так долго этого ждали. А еще есть такое ироничное значение. Например, заработать выговор. Получить выговор в результате какого-либо действия. Ну что, доволен? Вот ты и заработал выговор. Заработать можно какие-то проблемы. Обычно всегда что-то такое негативное. А вот слово «заработаться» только совершенного вида уже означает увлечься работой и в некоторой степени даже устать от работы. Он заработался до утра. Вот он так интенсивно работал, что даже не заметил, что наступило утро. Интенсивно увлекся работой. И сразу префикс «пере» – перерабатывать, переработать, сделать больше, чем надо. Тебе не кажется, что мы здесь перерабатываем? Перерабатывать, переработать, также переделать. Нам надо переработать проект или же превратить во что-то другое. Во всем мире уже научились перерабатывать мусор. А вот слова перерабатываться, переработаться – это может быть пассивная конструкция, да, этот мусор перерабатывается где-то. А также разговорный вариант
Перерабатываться – это утомиться, устать. Префикс «при» – прирабатывать, приработать, получить что-то дополнительно к заработку. Сразу скажу, что не так часто мы используем этот вариант. Префикс «про» – прорабатывать, проработать. Например, если это глагол совершенного вида «проработать». Сколько лет вы проработали в компании? Я проработал здесь всю жизнь, что значит работал долго. Также прорабатывать, проработать, глубоко изучить. Проработайте эту тему к следующей встрече. Что значит изучите эту тему? Префикс «с» – срабатывать, сработать. Сделать, изготовить. Мы с тобой хорошо сработали. Мы с тобой просто хорошо сделали что-то. Или у тебя срабатывают инстинкты, то есть у тебя появляются инстинкты. А вот сработаться – достигнуть положительного результата в процессе совместной работы. И мы всегда говорим сработаться с кем-то. Они отлично сработались. Кстати, у нас есть еще один глагол «устать от работы» – это «уработаться». Все, я уработался. Или же достаточно много работать, наработаться. За день я наработался. Или мы можем наработать что-то, наработать много положительных отзывов. Наработать. И это будет такой вот разговорный вариант. Кажется, мы забыли очень популярный префикс «до». Дорабатывать, доработать до какого-то результата, до какого-то момента. В этом офисе вы дорабатываете только до понедельника. Или же доработать, закончить до конца. Доработай проект и можешь идти в отпуск. А вот доработаться, совершенный вид, имеет негативный характер. Довести себя до какого-либо плохого состояния после, конечно же, напряженной работы. Он доработался до инфаркта, к сожалению. Префикс «вы» – вырабатывать, выработать. Вырабатывать продукцию, делать, производить. И есть еще переносное, обдумывая, создать, выработать программу, выработать план действий. И также у нас может вырабатываться привычка, появляться в результате определенного опыта и, конечно, времени. Следующий префикс «об» – обрабатывать, обработать. Обрабатывать рану. Это обычно делают врачи. Они обрабатывают рану, чтобы рана была готова к каким-либо действиям. Следующим действием, или пусть она заживает, или с ней будут что-то делать. И префикс «от» – отрабатывать, отработать. Тебе придется отрабатывать пропущенные дни, то есть возмещать. Или же отработать – это просто закончить работать, но только совершенный вид. Также отрабатывать, отработать, например, технику прыжка. Что значит овладеть, научиться, получить какой-то навык. Перед прыжком с парашюта несколько часов вы отрабатываете приземление. Вот и все. Кажется, это были все префиксы с глаголом «работать». Пишите ваши примеры в комментариях и не забудьте подписаться, чтобы не пропустить следующие видео на канале Russian Language Club. Давайте дружить, общаться в социальных сетях. И пока-пока. До скорой встречи!